Ребята, это полный капец. Он просто читер на бронзах, ребята. Ребята, всем привет. Это я с вами опять. И у нас читер на бронзах. Просто он у нас за спиной просто появляется. Я уже не знаю, что сделать. Убить его может как-нибудь. А у меня с ним получается. Я не смогу его никак убить. У него просто 777. Сурно, просто читер нам попался. ЖБ на него кинуть надо, конечно. Просто он нас... Вот вы видите, у него ВХ что-то там. Надеюсь, результаты отменят. Я вообще... Я сейчас просто... Пожаловаться 4. Нет, отстань от нас, пожалуйста. Не надо. Нет, читер. Читер. Нет. Так, выруби. Плиз. Плиз. О, мы его убили! Ну, меня сразу берут. Я хотел закупиться. Читер, выруби, плиз. Он заспавнился просто у нас. Что такая разминка долго? Убить! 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 Убиваем его. Он с ВХ играет. Бомбу заплантил. Что? Мы даже не... Что мы сделали? Где он? Что нафиг? Читаки просто. На бронзах. Читер просто, читер. Блин, я забыл присесть. Он не вырубает вообще. Выруби. ЖБ кинь все на него. Я кинул, нам минус не дадут. Отменят, потому что результаты. Ну, вы видели, что приходило? Все, просто двоих взял. Вот такая вот штука на бронзах. Я не знаю его профиля. Всем, короче, ребята, пока. До встречи. Всем до свидания. -31.